каждом есть немного волшебства. И чуточку волшебник каждый, если замечаешь, как растет трава, и в небе видел, как рождается звезда однажды. Если смог собрать из нот черно-белых клавиш красивую охапку, а она мелодии цветет и в сердцах звучать не устает, повторяясь в наушниках под шапкой. Если смог из ничего на листе большом и абсолютно белом красками придумать существо, а на него похожего нет ни одного в мире целом. Если замечаешь грусть в глазах и усталость маминого вздоха, если ты способен подобрать слова, чтобы улыбка вновь была видна и раздался звонкий хохот. Если каждый день к открытию готов, и тебе для этого не нужно открывать учебник. Волшебство бывает разных видов и сортов, состоит из добрых дел и маленьких шагов. Просто помни, что в каждом есть волшебник.